С 24 июля на территории Дальнегорского городского округа объявлен режим чрезвычайной ситуации. По всем пострадавшим объектам ведутся работы. На сегодняшний день перекрыта трасса Рудная пристань Терней. Поселок Рудная пристань и Смычка находятся в сложном положении. Сегодня там работает поисково-спасательный отряд, который производит поставку продовольствия и бутылированной воды. На сегодняшний день около 35 единиц техники производят работы на территории округа. Технику предоставили предприятия в Тодор, которые также занимаются восстановлением мостов, даль полиметал, а также депутат Игорь Сахута. Исполняющий обязанности главы администрации Рызея Козырева, являющийся председателем комиссии по чрезвычайным ситуациям, лично курирует все вопросы, связанные с устранением возникших проблем на территории. Она обратилась к жителям Дальнегорского городского округа. Добрый день, уважаемые Дальнегорцы. Хочу довести до вас сообщение о том, что на сегодняшний день режим чрезвычайной ситуации сохраняется. Прошу э, проявить спокойствие, э, самое главное терпение, поскольку работа впереди предстоит большая по устранению всех э, аварийных э, работ э, по, значит, в связи с нанесением э, стихий, ущерба, поэтому э, ситуация держится под контролем. Все гидротехнические сооружения и э, ГТС и э, хвостохранилища находятся в нормальном состоянии. Не поддавайтесь панике по поводу того, что лопнула плотина и Дальнегорск смоет. Это слухи. Поэтому все, находится, все сооружения работают в штатном режиме. Все спокойно. Кроме того, у меня убедительная просьба, чтобы жители сегодня не выезжали в сторону э, Тернея и в сторону Каменки, поскольку автодорога Рудная пристань э, Каменка Тырны на сегодняшний день закрыта. С Состояние наших мостов на территории Донегорского городского округа мост в село Краснореченске э, восстановлен, движение налажено, мосты э, в сторону восьмого километра, мост э, в районе Светлого Ключа. Сегодня находится в аварийном состоянии, и будут в течение, после того, как спадет паводок, будем ремонтировать все эти мосты. Еще раз прошу, уважаемые дальнегорцы, проявить терпение. Я думаю, что мы все вместе со сложной ситуацией, которая возникла на территории в связи с прохождением циклона, справимся. Хочу еще добавить, что все заявления о нанесении материального ущерба я прошу направлять в адрес администрации. Принимать заявление будет начальник ГУЧС Заболоцкая Елена Евгеньевна. И звонки, которые вы будете осуществлять по телефону 27027, это в диспетчерскую службу в ЕДДС. Ну и заявления, если будете приносить, приносите в администрацию. Все заявления по селам Каменка, Рудная пристань, село Сержантово направляйте в адрес начальников территориального отдела они заявления будут принимать. Все эти заявления нам необходимы для того, чтобы оценить материальный ущерб, который возник на территории Дальнегорского городского округа. Работы ведутся во всех населенных пунктах, в дачных массивах и частных секторах. Также был создан пункт для оказания помощи пострадавшим от стихии. Но, по словам Розеи Рахимгалиевны, обращений пока не было. Пункт был создан, но жители не обращаются к нам, то есть находят свои варианты. Это родственники, друзья. Поэтому таких вот обращений, где жить негде, холодно, продуктов нет, к нам не поступало. То есть ситуация, я не скажу, что это нормальная ситуация, но стабильная. Вот в соответствии с той ситуацией, которая сегодня возникла, возникла на территории. Сначала вышла на связь, потому что связи не было. Сегодня я отправила туда поисково-спасательный отряд. Немальцева Александра Ивановича, отряд уже вот с минуты на минуту должен выехать, оценить ситуацию, обстановку. Мы туда завезем первоначально хлеб, продукты. Если там есть больные, потому что поступила информация, что кто-то там больной, мы больных эвакуируем, привезем сюда в город. После того, как поисково-спасательный отряд отработает, дальше уже будем принимать меры по обеспечению продуктами питания деревни Черемшаны. Помимо этого, исполняющая обязанности главы администрации пояснила, что детские сады на сегодняшний день не работают из-за некачественного холодного водоснабжения. В связи с тем, что вода сегодня очень грязная на территории всего округа принято решение о закрытии детских садов, как только ситуация улучшится. Когда мы откроем детские сады, решение будет принято на КЧС сегодня. Мы информацию дополнительно дадим. На сегодняшний день действительно сады закрыты. Кроме того, в связи с качеством воды принято решение об остановке котельных то есть по подаче горячей воды населения. В настоящее время Гореловская центральная и четвертая котельные остановлены в связи с резким ухудшением качества исходной воды. Котельные остановлены в холодный резерв. Ждем, когда вода пойдет более-менее нормального качества, и мы готовы возобновить подачу горячего водоснабжения города Дальнегорска. Все на котельных шло нормально в таком в нормальном режиме сбоев никаких не наблюдалось заранее мы были готовы к этим осадкам созданы ну, аварийно-восстановительные формирования подготовлена техника то есть все э, нештатные ситуации, которые ну, могли быть возникнут, нами были уже просчитаны и все делалось для того, чтобы ничего не случилось. Также исполняющая обязанности главы администрации заверила нас, что в оздоровительных лагерях нормальная обстановка. В лагерях запас продовольствия рассчитан как минимум на 4 дня. Помимо этого организован завоз хлеба и бутылированной воды. Дети все здоровы. Никаких абсолютно опасений по нахождению детей в лагере нет. Медики работают. Связь мы держим ежечасно с руководством лагеря, поэтому в лагере все спокойно. Заместитель главы администрации по жилищно-коммунальному хозяйству доложил ситуацию, которая складывается на объектах жизнеобеспечения, в частности по работе водоснабжающих и водозаборных станций. Ситуация напряженная. Объекты жизнеобеспечения часть остановлены по водоснабжению. Значит, у нас остановлена насосная в селе Красновеченск, в связи с тем, что э, очень грязная вода э, насосная в нормальном состоянии не подтопила и ну, так сооружение все более-менее нормально остановлены водозаборы на значит, в Тайге два водозабора на ключе Сухом и на ключе Разумовского тоже по причине того, что э, вода очень грязная подавать ее никакого смысла нет но это явление времени вот сейчас немного уровень спадет, и, в принципе, периодически мы воду будем давать. Из тех, что все равно нужно давать, нужно туалеты смывать. Ну, таких для хозяйственных нужд. По, по рудной пристани. На рудной пристани дела несколько сложнее, поскольку там, видимо, очень серьезный порыв на водоводе. Причем в районе затопленном на сегодняшний день подойти нет возможности и что-то придлиться пока мы не можем. Сама насосная в рабочем состоянии, но по причине вот того, что не можем найти утечку, естественно, пока воду организуем подвоз воды. По остальным водозаборам можно сказать, что в техническом состоянии они остались исправными, повреждений никаких нет. В каменке скважина работает в нормальном режиме, но за исключением того, что сегодня было отключение от энергии на небольшой период времени ну, как кстати, небольшой, на 6 часов не будет энергии. Насос сейчас запущен, и вода поступает. По сержантово водозаборное сооружение, в общем-то, надо сказать, в нормальном состоянии, в работоспособном, вода подается. То, что касается обеспечения водой Дальнегорска. Значит, вчера мы произвели переключение города, всего города, на водохранилище 27-й ключ, поскольку там вода достаточно чистая. И до Светлого ключа мы сейчас подаем чистую воду. А вот с Нежданкой гораздо сложнее. Надо сказать, что вода там практически непригодная для даже для технических целей. Например. Я сейчас там побывал, но она как глина. И поэтому пока, пока решение мы не принять не можем. Но в режиме вот такой, вот такого водоснабжения по воду, естественно, горилла мы подаем. В дальнейшем, в дальнейшем попытаемся, хотя возможность такая очень слабая, попытаемся, получится или нет, я не могу обещать, но попытаемся дать воду с 27-го ключа. Может быть, придется на период подачи ввести ограничения по Дальнегорску. Может быть. Но пока такое, такое, такое мероприятие мы пока пытаемся обговорить. Никогда мы такого не делали, никогда таких возможностей у нас не было и никогда не пытались его сделать. Но есть такое намерение, скажем так, попытаться вот его осуществить. Получится, не получится, к сожалению я пока не могу обещать. Что касается электроснабжения, ситуация также напряженная. В поселке Тайга отключена по заявке 16-я общеобразовательная школа. Помимо этого отключено около 8 частных домов в районе аэропорта, так как пока нет возможности подключения по причине разрушения моста, на котором сегодня продолжаются работы по восстановлению. Менделеева 2 отключена от электроснабжения по причине повреждения кабеля. Сегодня там работает бригада по восстановлению. Помимо этого 25 июля был отключен Многоквартирный дом по адресу Пионерская 5 по заявке председателя товарищества собственников жилья, так как было затоплено подвальное помещение. Но через некоторое время бригада электроснабжающей организации дом снова был подключен. Больше заявок такого характера пока не поступало. Заместитель главы по жилищно-коммунальному хозяйству также заверил нас в том, что угрозы порыва плотин Горбушинского 27-го ключа и Нежданкинского водохранилищ нет. У нас по Дальнегорску в последнее время нашли ходить слухи о том, что у нас в неисправном состоянии гидротехническое сооружение. То есть это не Данкенский гидроузел, 27 и Горбушевский. Хочу сказать, что все это совершенно неправда. Вот. Горбушевское водохранилище в нормальном состоянии, плотина в нормальном состоянии. Значит, оно ведомственно. Специалисты горы его обследовали, никаких трещин там нет, идут слухи, значит, все работает в штатном режиме. Переливные устройства работают. Я сейчас был на 27-м ключе, только что был на Ниждамкинском гидроузле. Все посмотрел, никакой опасности связаны с прорывом плотины, дамбы нету. Все переливные устройства, которые штатные, они работают в нормальном режиме. Таким образом, несмотря на то, что на территории сохраняется режим чрезвычайной ситуации, работы в округе ведутся.